важно всегда на все смотреть шире. Вот мы в своей сфере как-то сфокусировались на как-то вот на какой-то сегмент. И думаем, что весь мир, он выглядит абсолютно вот так же, как вот в этом маленьком сегменте. На самом деле, я думаю, что 99,9 заказчиков понятия не имеют, что это такое 101 групп и что вообще они там что-то там где-то строят. То есть это на самом деле миф, который придумали мы сами. Да? То есть нам кажется, что вот есть в стране там, грубо говоря, там 5 компаний, да, ну вот придумали себе там Вохом, там, не знаю, Форс-Монтаж, там 101 групп, еще ребята, да, потому что мы с ними общаемся, и поэтому нам так кажется.